Почему вы особенно не любите, когда к вам приходят из Донбасса и Луганска? Потому что из-за них все началось. Украина сама виновата в том, что она упустила Крым, Донбасс и Луганск, именно потому что долгое время о населении этих территорий никто не заботился, никто не, не пытался с ними говорить про Украину, да, а эти люди долго жили с повесткой из России. И так оно вот вышло. Я согласен э, с тем, что Украина делала недостаточно для того, чтобы э, привить национализма тем регионам. Но что Донецкая область, что Луганская область ничем не отличалась по самоуправлению, по управлению там от Киева, нежели там Черниговская область, из которой я. Львовская, ничем. То есть они такие же полноценные области. То, что там 95% русскоговорящих, да, но таких же 95% русскоговорящих было до полномасштабного в Чернигове, угу. из которого я. В принципе, все прилегающие области, они так или иначе русскоговорящие. То, что мало работалось э, в тех регионах, это факт. И я, и Золкин, мы это говорили и неоднократно говорили. И сейчас не работается, потому что сейчас, когда едешь где-нибудь там в Изюме, там где-нибудь недалеко от войны, ты можешь на радийку накрутить э, какое-нибудь там русское радио. Угу. Украинский солдат сдавайся туда-сюда, грубо говоря.